Ой-ой-ой, ёб твою мать! Прямо на машину упал. Тю, блядь, кончено. Дом в московском квартале уже почти готов. Настоящий бизнес-класс с подземным паркингом, продуманными... Это orada aman laf kaldı. Ne skoç kapıyı? Şu da hep. Розбавте, блядь. Khó khó chịu thế vậy? Ну, обычно по-разному бывает. Бывает в 7 утра. Ёб вашу мать! С улицы налево уходит Гастелло, нам не на Гастелло. Стас, прямо едь, короче. Хуя себе. Ёб твою мать, на красный? Дура, Да. что ли? А почему она на зеленый поехала? Это, да, вот этот поехал. Это кто? Подожди, авария, пиздец. Прямо в дверь. Придурок! Соответствующий законопроект сегодня в первом чтении рассмотрит Государственная Дума, а ранее документ получил поддержку профильного комитета Нижней палаты парламента. Пидоры. Ё-моё. Давай-ка поворотник. Скорую срочно вызываю! Вызывай! Где мы? Товарищи, ответы на записки потом. Возвращается из командировки к своей... Третий сезон. Премьера 20 августа в 21:30 на ТНТ. Для детей старше 16 лет. Камеди Радио и телеканал ТНТ представляют стендап.